Любовь витает в воздухе. Если не везде, то в семье Бедилган точно. Старший из братьев Жанболат женился. По этому поводу, конечно, был устроен масштабный той. И, естественно, не обошлось без веселых песен и плясок. Про новую Келину знаменитой семейки известно лишь, что зовут ее Жупар. Ничего более подробного выяснить не удалось. Впрочем, от лица нашей редакции хотелось бы поздравить молодоженов. Желаем семейного счастья и долгих лет жизни.